Шо, всем привет. Э, да, тогда буду выходить. Э, э, Ой. Что э, э, Из запланированных мной видео на данном я покажу что последний. Также просьба в том видео, где э, э, я выложу только что за долларом. Я не знаю, открыт, включены там комментарии или нет. Ну, конечно, еще не включен, напишите комментарии, список наборов. а в предыдущем, вот таком длинном, таком с роботом великим. И вот там, как раз был список наборов. Так что, поехали. Халикция у нас а, папа открыл. Ил и, его установка. Погнали к сборке. Так, начинаем мы с корпуса. Корпуса, вот там вот так вот две детальки. Хопа, хопа, хопа. Так, одну деталь произошло. И устанавливаем сюда. Это у нас его аккумулятор. Дальше. Вот такая вот фигнюшка. Крепляем ее туда вот такого. Т.П. Вот. Во. У нас есть вот такая штукенция. Мы берем вот такие вот. И вот тут по бокам просто крепим. Все, есть крышка. Хопа, просто... а ты же еще одна используется? А, точно. Ладно, и а забудьте букву. А, вот этим буквом. Так крепится, хопа. Вот дальше мы собираем вот вот такую вот детальку отца, вот собираем. Вот, так, вот так вот мы вот скрепляем вот и устанавливаем сюда вот, вот так. Две штуки получим. Хопа. И вот такую детальку мы сюда устанавливаем. Дальше. головышка Сюда вот так. Кстати, я не помню, чем в старых казал, но вот эта там раньше была била Должна быть желтая. Она у меня прям очень сильно. На я поставил с другого набора. Вот. там. Поняла. Ну, ну колыстью я делала обзор на посылку. Там я как раз пошел две такие детали. Одна бежевая, Хотя вот и коричневого. У не было. Так что вот так вот. Теперь будет бежево, а когда тебя пытается бежево, то будет коричнево. Ладно, отложим его. Теперь... А, да. Вот сюда сзади крышку. Хопа. М -м Хопа. Так, сейчас вот Mm -hmm. да вот так вот хопа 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 мы и вот сюда вот так сзади клипом. также вот сюда можно будет прикрепить еще вот такую штуку вот так это буду ему типа ну, защита а мне, а я типа это бы надо водить поднимать ладно так вот он о да вот такая вот защита все у него есть так Пошли дальше. Вот эту нижнюю часть пока что делать не будем. Пойдем до рук. К и до щита. Наверное, щит. Вот. Так, там еще вот тут нема на да? Так, самое скрепляется. Вот так. Боже. О, руки дрели. Вы их таком видео пока что бачили. Вы Вот такая там гитарика. Вот у нас их две штуки. Это запасные руки, а это у нас основные. Хоть кулак, хоть пушка. Все, уложим их. Ложим их сюда вот так. Дальше. А, вот такая вот оружка у нас есть. Це... А, да, точно. Кажется, вот там не открыть. Там он вот вся маленько маленькая стоит. А великі там вроде бы для чего используются использовать. <свес> а великі вот и штуки. Ага, у меня я сейчас какой не поищу в Блин. Вот эта штука. Мы тут открываем. вот. Вот это так вот штырь черный. Дальше там штырь темный идея. И вот тут штыцей тоже. Вот это вот штырь. Я помню винтики, и вот со звук крепится. Все, а так, а это такая, типа, ну, э, спутник. что спутник? Короче, штука, вот так, блин, типа, ставлю и винтик может отслеживать с помощью вот этой антенны. Во. Ладно, переходим теперь до ног. А если подчиню, до таза. Это вообще, вот только пожалуйста, будь то, если у вас есть вот такие вот потрескавшиеся поломаны, вот такие вот потрескавшие детали, их сюда и ставляйте, это бы из-за всего уже трескается сильно, поэтому мне даже пришлось запасные заказывать. Так, поехали дальше, собираем, ну и, ну, и. вот так вот. Капец, он уже испугал, что ты попал. Так, ладно. Вэх, сейчас ноги. Вот так. Дальше мы будем вот такая вот. Что вот так? Вот. Вот За состояние. Вот так, да. Вот так она крепится, О, вот так. Да вот с мы крепим вот сюда. Не, сначала мы берем вот так колеса, вот сюда клипом. Вот с вот так. Все, и вот так это все супер. Теперь вот сюда клипом вот такую деталь. Вот, вот так вот. Мы вот сюда прикрепляем. А, не сюда еще надо что-то прицепить. Кстати, пойду, побеждаю сразу же на него уходит полностью все детали набора. Да? Для этого я как так и делал. Да, большинство, конечно же, еще оставался после сборки самого полотейла. Уходит на установку его. Фух, поймала. Так. Значит, вот такая какая конструкция цикава замудрена. Крепляем. И тут-таки -то тоже. Так, крепим вот, вот так сюда, хопа. Также не забываем, что на другие такие надо это поставить. Чтобы оно так, ну, скреплялось. В грузовика. Да, конечно, в форме его-то оно так не скрепится, то что вот эта вот, деталька вот, вот мешает. Она, кстати, изначально была для того, чтобы щит крепить туда. Сейчас я туда щит не буду крепить. щит можно степленно на установку тут забыть. Так, все. Сам Павел это готов. Походим до установки. Сейчас я его не бы... Можно было показать нормально. Так, поехали. Вот такая вот пушка защитная. Да, кстати, вы в основном сюда вниз пошли. Дальше. Вот такая вот штукенция. Крепится так с подмизу. Господи, мы крепим вот эту штуку. Сюда крепится батарея, сюда крепится руки дырили. Хоп, як. Вот так. Да, вот кстати, здесь вы спрашивали... А, не, я вроде поменял ту трансформации. Ладно, а опустим этот момент. Дальше. С, часть, чтобы крепить вот сюда вот так щит. Щит сюда крепить. А вот, вся установка нужна для того, чтобы вот крепить открепить руки пушки. Так, я вот так. Да, вот так. Все. Сейчас, часть, точнее, не часть, а половинка. Вот тут, И проходим до... Ой, ё-моё! Опять же пол. Что-то сзади упал там. На задней части уйди, Так, все, я прикрепился обратно. Так, значит, вот такая у нас, вот такая у нас тут конструкция чековая. Тут два четырех цветов. Ну, вот цвет. А зачем вот цвет тут я не помню. Ладно. А, вот так соединяем вот тут и так же. эти штучки. И тут у нас вот такие идет заборчик. Вот сосица. Ну, ну красиво же, красиво же, да. Собранно он изучил подать, значит, станция дрейфовала там здесь под водой глубоко. Пару сотен. Ага, бач, вот тут, кстати, два, а тут один, потому что я случайно открыл. Ну, все. Значит, собираем дальше. У нас есть вот такая штучка. Есть зеркальная копия. Берем вот сюда, вот сюда такими двумя мы соединяем. И тут так вставляем. Я сказал вставляем. А не прыгаем. Хопа. И вот тут сзади вот так прикрепляем. Виду, вот так вот сзади там вон крепится. Дальше. Вот тут алмазик. Он на черной детальке держится. Так, а еще там что? Ага, розово и бежево. Тут у нас что? Тут у нас, да, тут розово бежево. Тут, а... а, тут еще розово вот есть. Тут есть розово. А, а тут, а? Тут точно? Да, только этот. Смешно, здесь одно розовое. Ладно допустим, а этот момент. вот так вот сюда, вот вот эту штуку устанавливаем и крепляем. Так, что ж, для начала я покажу, как он у нас. Сейчас, вот сюда же эти убежите, выкрепятся руки, но ну, а мы их превращаем вот эти пушечки. Опа, Хопа. Разворачиваем голову и вот так вот антенну так поднимаем и это у нас закидываем. Теперь, хопа, хопа. Хопа. Так, хоп, хоп. Ножки опускаем. Соединяем. Теперь вот эти штуки так хопа. Да, кстати, он вот так их делает, такой вот на станции стали, это у так хопа. И вот эти штучки сюда типа, так. Сейчас я вас научу, его ставить на станцию. Сначала открепляем аккумулятор. Вот эти штучки знаете, по, поднимаем. Ой, тут упала деталь. Так. Голову так опускаем. Открепляем вот эту ракетницу. Мы сейчас с этими штучками вот это приподнимаем. Значит, тут мы берем ракетницу сюда. крепим. Аккумулятор сюда. Руки дрели. Были руки укидали. Мы сюда крепляем. Вот так. Дальше. Вот всю фигнюшку мы пипаем сюда. Молод. Вот туди. там сейчас. Вот тут вот дырочка есть. Вот там какая-то дырочка есть. Место красивое, где поставить. Вон. Туда вот ставится у так щит щит мы крепим вот сюда вот так вот сюда мы щит крепим пушечки мы крепим вот сюда дальше вот эту вот штуку мы крепим вот сюда конце почти готова и power trail вот туда вот так пошише пока я вот на вот эти силы детали вставал он с Но часто они будут вместе с топами Все, ставлю его на свет. И не будем все такой вот красотой. Да, он в полузабыном состоянии типа. Все. Всем пока. Вот такие вот классные видео произошли. Этот... Ладно. Чекаю видео. Дальше, я не знаю, что. Хоть что придумаю, что-то если говорить.